Доброго дня, шановні слухачі, глядачі. Ми знаходимося в чудовому місці, одному з найчудовіших місць Одеси, літературний музей. Ми зустрілись тут з не менш чудовою, ніж це місце людиною, яку ми хочемо вам представити. Це Дібров Анатолій Савельович. Голова товариства знання і вміння, товариство, яке опікується цілим рядом питань, важливо для суспільства, для нашого товариства. Ми зараз вислухаємо, познайомимо вас з цією чудовою людиною і вислухаємо його бажання і думки стосовно нашої, нашого сьогодення, нашого минулого, нашого майбутнього. Шановний Анатолій Северович, ви є головою товариства Знання і вміння. Розкажіть, будь ласка, про діяльність вашого товариства, його завдання, які цілі воно перед собою ставите? Добре. Наше товариство Знання та -то вміння. Це добровільна організація, Одеська городська, яка. Развивается, была она создана уже в 1998 году, 29 октября. Она входит в состав Одесского областного общества знания, которым руководит Кирилюк Александр Сергеевич, профессор, академик наук Украины. Областное знание входит в состав Всеукраинского общества знания правления которого является кушерец Василий Иванович, доктор философских наук, президент университета современных знаний. Президентом общества знаний Украины является Василий Григорьевич Кремень, доктор философских наук, президент Педагогической академии наук. В обществе работают многие крупные ученые, специалисты народного хозяйства, которые освещают многие вопросы образования информации в нашей стране. Надо сказать, что наше общество знаний и умения тоже активно работает в этой сфере в соответствии с программой и уставом общества знаний Украины. Основными направлениями деятельности нашего общества является следующее. Это научно-образовательная деятельность. Она связана с чтением лекций, проведением семинаров, форумов, дискутов и других видов деятельности, образовательной, информационной и так далее. Например, я читаю лекции из таких дисциплин, как размещение производительных сил экономика природопользования, экономика организации деятельности, объединений предприятий, основы экономической теории, экономика мест, экономика роста певденного региона, общая психология и так далее. Мы освещаем многие вопросы современности актуальные вопросы, которые имеются у нас. Основными направлениями научной нашей деятельности является современное развитие строительно-жилищного комплекса и его влияние на окружающую среду. Ну, мы по этой тематике читаем лекции, проводим беседы на, в разных мероприятиях. Например, вот в конце сентября мы выступали на втором международном экологическом форуме и рассказывал об этих проблемах. Вторым направлением является наша информационно-издательская деятельность. Надо сказать, что мы активно работаем в этом тоже направлении, собираем различные материалы и издаем учебные пособия. Мы издали даже под рифом Министерства образования Украины издали такие учебники, как «Размещение подлинных сил» и «Региональная экономика», «Экономика развития певденного региона», «Экономика мир «Экономика организации деятельности» и ряд других учебных пособий. Вот. Благодаря спонсорам нам удалось в этом году издать ряд новых учебных и познавательных пособий. Это календарь знаменательных дат и важнейших событий которые освещает многие даты нашего времени, это сборник стихов Александры Дебровой общественная лирика, и ресурсно-экологические аспекты розвитку, межбудяной деятельности, это пособие направлено на изучение деятельности, использование природных ресурсов и развитие так сказать, экономической деятельности. Тут можно отметить, что эти книги, эти другие книги можно купить в магазине Одесская книга, который расположен в переулке Чайковского 14 сразу за оперным театром. Но мы в этом плане работаем, продолжаем активно работать. Также надо сказать, что мы имеем ряд сайтов, как отдельных, так и на таких популярных страницах, как Одноклассники, ВКонтакте, Фейсбуке, где освещаем последние события, происходящие в нашем регионе. Ну, информируем широкую общественность. Также мы вот освещаем материалы в интернете и созваниваемся со своими друзьями, товарищами, там рассказываем об этих событиях. Следующий вид деятельности – это социально-просветительская деятельность. Мы занимаемся обсуждением наиболее актуальных проблем современности на разных форумах и мероприятиях различных, которые проводятся в нашем регионе. Ну, обсуждаем актуальные проблемы. Также мы представляем различные архитектурные направления деятельности, проводим выставки. Вот, в частности, наша активистка Мария Деброва сделала уже несколько выставок в весной, осенью этого года, которые пользуются большой популярностью. Ну и пропагандируем здоровый образ жизни повышаем, стараемся повышать культурный уровень населения нашего региона и достигаем каких-то определенных вопросов. Следующим четвертым видом – это организационная творческая деятельность, которая у нас представлена. Это связано с благоустройством нашего офиса главного на Спиридоновской 8 и представительств, которые у нас имеются. Кроме этого, мы можем отметить, что мы пропагандируем многие знания, и представляем различную литературу, собираем литературу по социально-экономической направленности и даем ее заинтересованным лицам. Проводим консультации для тех людей, которые имеют какие-то интересы и вопросы обсуждаемые. Проводим консультации с теми, кто, так сказать, проявляет интерес к нашему региону в данный период времени. Также мы приглашаем людей через интернет в наш чудесный город Одессу. Ну, в этом плане. Следующий вид нашей направления деятельности, мы можем сказать, это культурно-познавательная деятельность. Наши члены посещают многие культурные мероприятия. Это музеи, вот части Одесский литературный музей, мы являемся другом этого музея, художественный музей, археологический музей и другие музеи. Также театры, Посещаем активно украинский, русский, оперный театр, выставки, ну и другие мероприятия. Проводим активную работу с людьми, особенно с деловыми людьми, которые возникают у нас в стране, ну и мероприятия в городе. Так, так что в целом мы работаем, стараемся. Наши заслуги имеют определенную... Оценку обществе. Наши члены общества были награждены медалями золотой медалью общества знания Украины, затем медалью просветителя, посвященной 300-летию за дня рождения Василия Ломоносова, затем медалью имени Академика Артобольского, рядом грамот, вот, которые нам сегодня учили и значков. Ну, в целом, вот это то, что мы можем сказать о нашей деятельности. Ну, можно сказать, что у нас есть определенные проблемы. Эти проблемы связаны с нехваткой средств для развития, слабой информационной базой, и мы не можем осветить многие вопросы. Также слабым спросом на многие наши учебные, литературу, ну и на наши образовательные услуги в связи с неблагоприятной экономической ситуацией. Ну вот, учитывая то, что сейчас уже скоро Новый год, я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать счастья, здоровья, благополучия, всяческих успехов, творческих успехов и всего наилучшего. Пусть сбываются все ваши желания. Более подробно от, діти з нашого общества можете узнать на нашому сайті «Общество Знаний и Умения Города Одеса 16 января. Так що всего вам хорошого, большое внимание за ваше участие в нашій беседе. Спасибо. Дякую вам за чудові відповідь, Анатолій Савельович. Скажіть, будь ласка, дуже широкий спектр вашої діяльності. Да. І по тим документам, які ви представили з ваших слів, без всякого сумніву є певні і об'єктивні і суб'єктивні чинники, які можливо стримують, не дозволяють досягнути вам всіх бажаних результатів. Ви могли б озвучити головні з них? Ну це в основному нехватка фінансових средств. Які... наблюдается для издания рост цен постоянный. Все это приравнивается как бы к доллару, и вот ты смотришь, что побыстрее, потому что <свистые> будут цены расти. Но также технические проблемы у нашего общества. Есть компьютеры, есть интернет, но бывают сбои в технике и в деятельности так сказать, сайта. Но мы все решаем, стараемся, невзирая на трудности, решать вопросы, достигать определенных успехов в нашей творческой деятельности. Правда, и проблемы, что наши члены общества уже в основном тяжелого возраста, доходы слабые, а работы много. Вот у нас есть стихи поэтессы Татьяны Коза, которые мы хотели бы издать, но пока нет возможности. Ну и вот ищем еще спонсора. Котори б нам стабілізував економічну ситуацію. Надіємося, що відео вот наш оператор Сергій допоможе нам в плані демонстрації і так далі. Анатолій Савельович, що дякую за відповідь, можливо, почують ті люди, які долучаться э, як доказом э, того, що ваша діяльність. Э, Представляє інтерес для суспільства, може можна свідчити той факт, що сьогодні вас було нагороджено грамотою за перемогу в обласному конкурсі журналістів за краще висвітлення проблематики громадянського суспільства. Ну, ви знаєте, зараз е, ця тема дуже широко обговорюється. Громадянське суспільство злагодав громадянському суспільстві, здорове громадянське суспільство. Це запорука здорової країни, це запорука відсутності тих негаразів, які ми на сьогодні маємо. Тому ті люди, які долучаться до тієї важливої справи, яку ви, дякуючи Богу, проводите, вони, звичайно. Можуть розраховувати, що їхня допомога буде направлена саме на вирішення цих питань, оскільки і наведені матеріали, які ми тут бачимо, ваші видання, оцінка Одеської обласної адміністрації свідчить про те, що ви проводите дуже плідну, дуже хорошу, дуже корисну Божу справу. Дякую вам за ваші відповіді. Наснаги вам у всіх ваших справах. Хай вам Бог допомагає. Спасибі велике. Будемо старатися досягати успіхи про нових.